Всем привет! С вами Виктория Демора, и это мой канал о жизни на Шри-Ланке. В этом видео мы с вами побываем в центре Коломбо, посмотрим на местный праздник, узнаем, как он называется и что означают эти празднования. Вообще на Шри-Ланке много государственных праздников. Здесь живут разные религиозные группы, каждая со своими ритуалами. Самый запоминающийся и громкий государственный праздник Шри-Ланки – это тот, который происходит каждый месяц. Каждый день полнолуния является государственным праздником на всем острове. Вообще, я недавно узнала, что некоторые страны, что вообще не все страны мира живут по такому же календарю, по какому живет там Европа, европейская часть, да. Оказывается, некоторые страны живут по лунному календарю. И вот, например, Китай, да, живет по лунному календарю. Есть исламский лунный календарь, то есть исламские страны также живут по лунному календарю. Есть иудейский календарь и индийский календарь. То есть все вот эти страны и культуры, да, которые придерживаются этих религиозных обычаев, они празднуют свои праздники по лунному календарю. То есть сама дата празднования может плавать в зависимости от лунного цикла. То есть в один год это одна дата, а в другой год другая. Напишите в комментариях, а вы знали, что есть страны, которые живут по лунному календарю? Я, например, не знала. В основном, конечно, это страны Азии, такие как Китай, Япония, Корея, Вьетнам. На Шри-Ланке каждый день полнолуния называется Поя. И этот праздник следует буддийскому лунному календарю, который используется для религиозных праздников. В каждом году 12 дней Поя. А если в году есть голубая луна, то их 13. Не знаю, что такое голубая луна. Если вы знаете, напишите мне в комментариях. Я знаю только песню «Голубая луна» в исполнении Бориса Моисеева и Шуры. Видимо, они знали, о чем поют. На самом деле существует голубая луна. Я вот не знала. Вот. Каждый день Поя имеет свое название для каждого месяца. И вот в этом видео, видите, да, украшения, которые делают ланкийцы своими руками. Да, такие стрёмные палатки, обитые картоном. И внутри украшения, сделанные также своими руками. Все это у них очень ценится. Считается, как мы красим яйца на Пасху, да, они также делают украшения вот на такой праздник. Это видео от 9 мая. И это было полнолуние в мае месяце, которое называется Весак Поя. И оно считается особенным, потому что это день рождения Будды. Также считается, что Будда умер именно тоже в этот день, в день полнолуния. И Весак празднуется с фестивалями, специальными фонарями, пением, постами. Буддисты посещают храмы каждую Пою, но особенно Весак Поя. Это вот Рождество Будды. Какие проблемы могут ожидать в эти дни? Так как это государственный выходной, все дни полнолуния, да, каждый месяц, то все государственные учреждения не работают. Банки тоже не работают. Еще несколько лет назад все предприятия закрывались в эти дни, в дни Поя. Но с наплывом туристов и постоянно растущим сообществом экспатов ситуация меняется. Теперь супермаркеты остаются открытыми, как и некоторые рестораны. Транспорт также ходит реже, чем обычно. Улицы почти пустые, автобусов ходит меньше, и даже тук-туки берут выходной. Поэтому в эти дни нужно учитывать, да, если вы куда-то собираетесь, то нужно учесть, что это выходной день, и могут возникнуть проблемы с посещением магазинов и с наличием транспорта. Посмотрите и послушайте, какой шедевр. Напоминает Рождество Христово. Потому что там, смотрите, несколько монахов. Так же, как на Рождество Христа пришли смотреть волхвы и мудрецы, тут изображены монахи. Конечно, когда рождался Будда, монахов еще не было. Это его заслуга, я так понимаю. А это уличная еда из морепродуктов. Это какая-то лепешка из теста, с приправами, конечно же, все. И сверху креветки. Все это жарят в масле. Вообще вкусно.
Вы знаете, почему в жарких странах едят перец чили? Все не только до банальности просто от того, что жаркий влажный климат не способствует хранению продуктов, а перец чили является дезинфектором, да, убивает множество бактерий, поэтому его добавляют в продукты, чтобы они хранились дольше. Это одна из причин. Вторая причина — плоды перца обладают мощным антибактериальным и противовирусным действием, убивают до 75% вредных бактерий, повышает иммунитет, особенно сопротивляемость различным простудам. Также небольшое количество чили стимулирует работу ЖКТ и повышает аппетит, снижает уровень сахара в крови. Это все очень благоприятно воздействует на людей, живущих в жарком климате, потому что Тут нормально, да, здесь много. перец чили способствует потоотделению, а сам процесс потоотделения охлаждает организм, тем самым помогая переживать такую жару, которая на Шри-Ланке круглый год. И из-за того, что в жару вообще кушать не хочется, да, перец чили способствует разжиганию аппетита. То есть, когда кушать не хочется, а нужно что-то кушать, вот перец разжигает аппетит. Ну, скажу сразу, что вся уличная еда, нужно с осторожностью к ней относиться, потому что санитарные условия, в которых она производится, нужно понимать, да, что какими там руками все это делается и берется. Если желудок у вас слабый, то, возможно, никакой перец вам не поможет. Можно отравиться, знаете, даже самой безобидной едой. Всю дорогу слышите этот колокольчик? Вот про звуки на Шри-Ланке нужно снимать отдельное видео. Первое время мне вообще было непривычно, но это вот человек просто ходит с колокольчиком и сигнализирует о том, что он что-то продает. Обратите на меня внимание. И таких людей здесь очень много. Вот это вот здание, которое вы видите, это самый старый отель на Шри-Ланке. Это первый элитный отель, который открыли аж в 1864 году. Он находится в центре Коломбо, прямо на набережной. Называется Галеф Фейс Хотел. Что еще можно увидеть на набережной? Всяких разных странных людей и некоторых животных. Вот, например, вот такую вот змею, которая собрала вокруг себя кучу народа. Смогли бы такую подержать? Я не решилась. Ну, сейчас убежит. అల్లలత్ బాలనా దాని ట్రస్కా Все боятся. Вот очередное украшение, которое ланкийцы делают своими руками. Очень красиво, не правда ли? Вот опять колокольчик, слышите? Они просто везде. Как всегда, что-то продают, сидя прямо на земле. Это обычное дело. Заранее извиняюсь за формат видео, потому что я снимала вообще изначально для себя, даже не думала, что я начну вести YouTube канал. А материала накопилось очень много. Так что вот делюсь с вами тем, что есть. Не обессудьте. Атмосферу праздника создают вот такие вот украшенные фонарями деревья. И они просто вот светятся по всей улице. Очень красиво.
Обратите внимание, справа это бесплатная вода. Для людей по всему городу поставлены такие бочки, где раздают бесплатную воду. И, конечно же, в день полнолуния луна неописуемо красивая, особенно между высотками. Сами видите. Ну а эта музыка просто снос головы. Похожа на музыку из индийского фильма. Все идут посмотреть на вот этот вот музыкальный шедевр, который вдалеке играет. И сейчас мы подойдем ближе. Он на самом деле повествует, рассказывает весь жизненный путь Будды. Это очень интересно. Вот так вот это выглядит. Там каждая сцена подсвечена фонарями. Все это сопровождается музыкой, описанием жизни Будды. Вообще про буддизм хотелось бы отдельно как-то поговорить. Может быть, запишу видео потом, в будущем. Потому что я была очень сильно удивлена, когда первый раз посещала Шри-Ланку, то я заметила некоторое сходство в любой религии. Да, говорят, что буддизм это не совсем религия, да, у них нет Бога, однако они, так сказать, поклоняются Будде так же, как поклоняются в других религиях, другим богам. Вот. Для меня это было вообще все очень удивительно, потому что я не думала, что настолько одинаковые повадки, привычки у людей не привыкают делать одно и то же. Неважно, в России ты живешь, в Европе где-то, или вот в буддийской стране, не знаю, в исламской стране. То есть то, что касается религии, отличаются только ритуалы, но все остальное одно и то же. Я обещала вам в начале видео рассказать, зачем в день рождения Будды ланкийцы стоят в очереди. Так вот, в очереди они стоят за бесплатной едой. В этот день никто не кушает дома. Вопросами пропитания занимается местная община, которая на собранные деньги покупает продукты и организовывает полевые столовые. А зажиточные ланкийцы разворачивают собственные точки общепита. То есть у буддистов принято в этот день раздавать еду, то есть кормить других бесплатно. И это для буддиста не просто проявление широты души, а это средство преодоления жадности и эгоизма. Это важный аспект просветления. Благодарю за просмотр, жду ваши лайки и комментарии. Пока-пока.